Всем привет, друзья, у микрофона Catfish Studio. В сегодняшнем видеоролике мы поговорим о том, как сделать звук басисте громче и объемнее на вашем компьютере или же ноутбуке. Давайте послушаем, как звучит музыка до способа и после применения способа. После применения способа. Если вы все внимательно слушали, то наверняка вы услышали то, что до применения способа басистости почти не было, и музыка играла только лишь на верхних частотах, почти не было децибелов и были высокие герцы. После того, как мы применим этот способ, будет намного громче, ярче и басисте играть музыка в ваших наушниках или же колонках, там, динамиках, я не знаю, что у вас. Чтобы добиться такого же басистого и громкого звучания музыки, нам потребуется найти значок динамики в правом нижнем углу на панели задач, кликнуть по нему правой кнопкой мыши, а затем выбрать звуки. Перед нами открывается окно, в котором вам потребуется выбрать ваши наушники или же динамики, которым вы пользуетесь в настоящий момент, или то устройство, на котором вы хотите сделать басисте и громче звучание. Кликаем по нему два раза, и у нас открывается окно свойств, в котором нам понадобится вкладка Enchantments, но перед этим проверить громкость уровня, она должна быть на 100. Во вкладке Enchantments, есть много квадратиков под галочки. Нам понадобится Bass Boost и Loudness Equalization. Начнем с Bass Boost. Нажимаем галочку и заходим в Settings, после чего открываются настройки баса. Здесь вы можете сами играть, как захотите. Чтобы музыка звучала басисто и громко, как у меня, советую ставить частоту 50 Гц, а мощность на 18 дБ. Если вы вообще хотите убиться басом, то можете поставить мощность еще выше. Чем ниже частота и выше мощность, тем громче бас. Теперь перейдем во вкладку Loudness Equalization. Его советую ставить на Short, и ваши звуки будут звучать намного громче. Теперь просто нажимаем ОК, применяем, и можем наслаждаться прослушиванием вашей басистой пацанской музычки. Если я помог, то подписывайся на канал, ставь лайк и комментируй. А я желаю тебе хорошего дня. Пока-пока. Sounding like a dog walking, raise a bargain if you buy me, let the sky.